Ну, довольно-таки сложный матч, для нас стоит признать, выдался. Скажем, они немного меняли структуру, нам приходилось к этому адаптироваться, мы в рамках наших сил, возможно, это делали. Но также, нас стоит понимать, что сезон выдался довольно-таки длинный и еще и выдавляло немного значения матча на Лидер. Для меня выиграть, возможно, больше является поставлять игроков в первую команду, а мы в этом году поставили довольно -таки много игроков в первую команду. А... И, соответственно, на это больше ориентируется. Но стоит отметить, что я приехал в прошлом году сюда. И когда такая ситуация, так сложилась ситуация, из-за что мы два раза подряд стали чемпионами в двух возрастных категориях. Но надо понимать, что это очень вероятно в таких клубах и командах, как Динамо, потому что они, в принципе, созданы победы, как бы ничего тут удивительного нет, и не должно никого удивлять, что мы стали чемпионами. По поводу потребленного алкоголя, ну, как вы видите, мало, наверное, мне перепало внутрь, как, скажем так, перорально, потому что большинство на моей, на моей одежде. Ну, планы такие, рассказываю. Сегодня отдохнуть вечером, второй половине, завтра весь день отдыхаем, а вот в понедельник придется тренироваться.